тобою в море, даю тонуть в твоих ладонях, и невесомость на Плутоне обнимет ласково. Возьми меня с собою в море, дай утонуть в твоих ладонях, и невесомость на Плутоне. Катерина Лукаш, в той день был полон таких, повем, файных, ружных несподянок. Вас злучила згода, ваша пара злучила згода. Хочется, чтобы в згоде пристало ваше життя. Через длуги життєві дороги вас проводила в першій колійності милость, а далі згода. Жаду в милості засипали, а в згоді обудзалися. Вам такие слова, что вы очень драгоценны для Бога и во Христа, и Он вас очень любит. И я хочу, чтобы вы друг друга так воспринимали и дорожили друг другом. Хочу пожелать вам, чтобы пламя вашей любви с каждым годом все разгоралось и разгоралось ярче, и чтобы светило всем вокруг, чтобы все смотрели на вас и говорили: я тоже хочу такой любви. Чтобы вы освобождали чем больше комплиментов друг для друга, и чем больше обнимались. Сестры, zgromadziliśmy się w kościele wokół Łukasza i Katryny, którzy dzisiaj chcą zawrzeć sakramentalny związek małżeński. W tym ważnym dla nich momencie życia otoczmy ich naszą miłością i naszymi modlitwami. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, miłość gdybym nie miał. Stałbym się jak mniej brzęcząca, albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania, znał wszystkie tajemnice. Posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Я Лукаш, вера тебе, Катерина Зерона. І шлюбую тебе милость, верность и учтивость мужинську. Ворог життя не укуше аж до смерти. Я Катерина, вера тебе, Лукаша Замендже. І шлюбую тебе. И шлюбуем тебе милость, верность и учтивость мужества. Орости не упущу аж до смерти. Дай Боже, те искерки бы нам шестали ваше життя. Człowiek niech nie rozdzieli. Małżeństwo przez was zawarte, jak uwagę Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławiam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.